Меня зовут Матильда, мне 25 лет. Я закончила странно-цирковую академию по специальности пантомима. Договаривались? А, а, а роллы, а? в котором часу. <плодисмент> <плодисмент> Що тут відбувається? — Мені швидко потрібно зробити гарне коло. Моя... А навіщо це коло? Як воно буде використовуватись? Самоорганізація. Буде Будеток самоорганізація. Комунікація у нас буде спільна робота, практика. Меня зовут Матільда, мені 25 років. Я закончила стратно церкову академію по спеціальності понтемімо. перед этим у меня был опыт обучения еще в двух университетах и я осознанно выбрала именно цирковой колледж, хотя ну, стереотипно там это ниже аккредитация вообще как-то странно в таком мире далеком от искусства как пойти в цирковой колледж. Вот и я осознанно еще за год до этого готовилась к пантомиме, потому что я, в общем, влюбилась в это искусство. Это совершенно не то, что мы видим на улицах. Особенно, когда люди просто мажут лицо гримом и надевают перчатки. Это великое искусство, и я хочу им заниматься и развивать его. Но для того, чтобы делать это здесь, в Украине, систему нужно менять, потому что, в принципе, по Украине я думаю, ну, человек 50 с трудом наберется, это профессионалы, владеющие и техникой, и актерским мастерством, а не там, корявая техникой и кривлянием. И проект. Зустрічи и проект. И вона обычно, зараз сприяла тому, что в цей будинок. Так, сейчас это очень много проекта. Мистецька сотня. А, вы знаете, если бы не позитивный опыт, который я вынесла после встречи со многими людьми в Ассамблее Детей Культуры. Часть замечательных людей, которые прошли вместе плечом к плечу в Мастерской сотне. И впоследствии да, мы делаем конгресс. Если бы не эти люди, то, ну, наверное, был бы такой осадок, потому что э, в определенный момент, вместо того, чтобы продолжать прекрасные акции, которые там, э, Маша Дерчичук, э, Егор Стрелков, э, которые там, придумали клиноды, э, я придумала акцию со счетами. И, э, это было э, воплощать это было тяжело, нервно. Это была не команда людей, вот, которые там вместе зашли и начали делать. Это были люди, все, которые откликнулись. И чистота намерений и, и вообще вот, внутренняя сущность этих людей, она, увы, как ну, в жизни мы все с этим сталкиваемся, она оказалась не очень чистой. И вместо того, чтобы продолжать делать прекрасные вещи, которые мы начали, идей было просто миллион. Я откровенно потратила много сил, здоровья, нервов просто на то, чтобы продолжать то направление, которое было изначально задано, а не всяческие палки в колеса, которые эти люди вставляли, там, срывали собрания, Некрасивые вещи за спиной говорили, и человек улыбается в лицо, а делает вообще совершенно ужасные, неприятные вещи. Вот. Но благодаря именно тому, что вот революционный процесс не заканчивается, то есть после... Ну, у меня не было этапов, там, эстетика сотня, ассамблея, конгресс. Ну, это вся одна такая сплошная линия, которая переплетается между собой. И мы с сотню вот, с командой людей, которые помогали во всем, там, и в поездке в Харьков, и, вот, в процессе, кто присоединяется, я думаю, что мы с ТЭСКУ сотню сейчас мы будем опять э, развивать. уже ну, Благодаря тому, что у меня появилась поддержка, я думаю, что я все-таки постараюсь э, то благородное дело, которое было начато, э, продолжить его. Конечно, больше я... Э, я вижу смысл в более широком развитии ассамблеи, Конгресса, конечно же, всех наших будущих проектов, но мы с Татько это светлая память историческая и такой вот революционный творческий фронт, который всегда может практическим действием привлекать внимание, как бы нести определенную свою линию которая в нужный момент всегда, ну как поддержка такая, опора, как всегда может срабатывать и именно активным революционным действием достигать того результата, который будет служить таким фундаментом для, для, может быть для сознания. И э, вообще все процессы они были настолько настолько потрясающими, это такой вообще внутренний переворот, что просто хочется дальше жить и жить здесь, не искать варианты, как куда бы уехать там, чем как, как просто я знаю, что что мне нужно, что я хочу делать, и э, я вижу людей рядом. Я хочу делать с людьми и для людей. Вот так что все хорошо. Команда номер три старается переезжать там из того. Команда номер четыре старается перебавить Я абсолютно счастлива всему. Вот каждую секунду, которая здесь была, это, это счастье от того, что это происходит. Несмотря на все какие-то моменты э, как бы, не, не, нервного напряжения от того, что хочется максимально хорошо как бы, сделать и ответственность, но это очень-очень приятно все, потому что ну, ты видишь все эти глаза, эти, эти ну, души. Ну. Прийшла ось кіно подивитися. Оленки день народження. Дуже смачні пирожки, просто божественні, там, великолепні. Життя так подивимо, подивимося. Життя Все, що не трапляється, все на краще. І зараз це дуже добре.